Сильва! Графиня Канислава! Зачем вы приехали сюда? Чтобы поздравить ваше сиятельство и посмотреть на вашу невесту, с которой вы были помолвлены до того, как вам угодно было почтить меня этим мнимым венчанием в варьете. Мнимым венчанием? Неужели вы думаете, я не понимала, что это была только шутка? Свадьба за кулисами — эффектный номер. Когда ваши сиятельства уехали, мы над этим долго смеялись. А тот брачный контракт, который вы с вами подписали, это тоже была шутка? А что же больше? И замуж за Бонни вы вышли по доброй воле? О, Бонни! Бонни боготворит меня. Бонни лучший муж в мире. И вы его любите? Сильва Вареско никогда не вышла бы замуж за человека, которого она не любит. Ах, вот как. В таком случае мне вам больше нечего сказать. Прощайте. Эдвин, ваше сиятельство, когда же вы последуете моему примеру, когда состоится ваше настоящее бракосочетание? Как можно скорее. Ведь когда любишь и любим, с нетерпением ждешь минуты, когда можешь назвать ее своей. О, мне понятно ваше нетерпение. Сегодня будет официально объявлено о нашей помолвке. Поздравляю. Благодарю вас. Сильва, я надеюсь, мы останемся друзьями, не правда? Друзьями? Почему бы нет? А тот наш вечер в кабаре, так это что, только сон? Да, только сон. Но самый прекрасный сон в моей жизни. Ты хоть когда-нибудь вспоминаешь о нем? Очень часто. Сир. Вспоминал. Не тем, кто видел нашу свадьбу в том сцене, где в любви мы поклялись. И к реброво, и овации, с острой смене декораций вас поздравил мир мой. И тот и попросно прожили, был сказочным прекрасным он. Увы, вернуться он не может, это Yeah.
могу только смог лишь в одних снах. Помнишь ли ты, Сильва! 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 Силь